Здравствуйте! Добро пожаловать на канал Нагалина Jewelry. Меня зовут Елена, и я занимаюсь созданием украшений ручной работы. Сегодня я хотела вместе с вами немножко поделать и подумать над новым проектом, таким вот синим колье, комплектом, собственно. В общем, давайте предысторию, что ли. Это как так. С места в карьер что-то неинтересно. Смотрите, у меня, видимо, пошел какой-то этот момент по цветам. Захотелось мне вдруг красного, и я сделала несколько комплектов в красном цвете, ну, сережек, комплектов, а тут захотелось синего. Причем, как получилось, у меня вот была вот такая кисточка, я на нее смотрела, думаю, боже, ну какая красота, надо ее вот куда-то. Вот, и еще у меня были вот эти вот лепесточки. Я их брала в красном цвете, делала сережки из них, с ними. И потом взяла в синем. И вот тоже думала, ну вот хочется, ну такой красивый синий. Вот. Прям вот зимний, знаете, вот голубой, бирюзовый, это вот лето. А вот такой синий, вот, на мой взгляд, это прям вот, ну вот зима, да? Ну, в общем, мне хотелось поделать на зиму какие-то снежинки, варежки, шапочки, но потом что-то расхотелось. Я поняла, что мне просто хочется сделать что-то в синем цвете. Не должны быть ни снежинки, ни варежки, ни шапочки, ни валенки. Вот, тем более у нас тут, честно говоря, погода плюс, ну, в общем, плюс за окном. То есть вот больше хочется вот чего-то такого сказочного, что ли. Не обязательно это должна быть зимняя атрибутика. Так вот, сделала я вот эти сережки с этими замечательнейшими лепестками. И вот видите, такие в проволочной технике подвески. Кстати, на то, что показываю, если вам вдруг интересно, ссылки я оставлю внизу. Вот на то, что найду, оставлю внизу ссылки. Ну, мало ли, опять. Вдруг вот так вот смотрели распаковку, не понравились. А вот вы изделие посмотрели, решили, что и мне такое надо. Поэтому я обычно оставляю ссылки. Ну так, ладно. В общем, сделала я серьги и поняла, что что-то мне еще хочется делать синим цветом. Как-то вот прям душа просит. Решила я сделать вот это вот. В общем, применить куда-то эту кисточку. То лежит. Что ж. В общем, думала сначала сделать серьги. Но кисти длинные, они по 8 сантиметров. И, в общем, что-то я подумала, что... У меня их всего 2, кстати, вот тоже дилемма. Видите, когда берете не 10 штук, а всего 2, потом думаешь, куда, вот как. Но если сделаешь 2 сережки, к таким серьгам и колье не надо, потому что они самодостаточные, да. Вот, в общем, решила сделать колье, а серьги уже тогда такие, поменьше к нему. Ну, в общем, что, какая идея-то? Идея вот, кулон, вот этот вот чудесный металлический элемент я взяла в серебристом цвете. А серебро, оно получается такое немного состаренное, поэтому у меня, получается, будет такое вот немножко состаренное серебро и синий. И вот белый цвет в виде жемчуга или просто белого. Немножко, да, жемчужного такого цвета, белый. Вот. Кстати, вот под этим кулоном, там чудесный есть мастер-класс, вообще в деталях все расписано у Людмилы Яблонских, если вам интересно. В общем, ну вот просто вот такие вот большие крупные элементы, это, конечно, огонь, потому что на них можно что угодно налепить, как угодно их использовать, вот как базу. И оно будет и крепко, и держаться будет, это все, конструкция. Вот, и, ну, правда, очень... Не обязательно вот эти круглые, просто вот крупные вот такие вот элементы со множеством дырочек, вот, они хороши в этом плане. Ну, одна тут, что я сделала, взяла, наклеила его на синий фетр. Пришила стразовую цепочку, я думаю, тут видно, в общем-то, все это. Вот видите, у меня синяя стразовая цепочка, жемчужная и просто такие прозрачные кристаллики в серебре, да. Вот, кстати, вот эта синяя цепочка, она в синей же оправе. Прикольные цепи эти. Я сюда вставила этот риволи синенький, вот, и вот сюда бисером. Обшила вот здесь вот бисером, то есть почти в каждой дырочке бисер. Тут бисер, по-моему, дропс, эти рондели 2×3, вот, и 3 вида, по-моему, бисера. Вот, кстати, момент.
Куда девать китайский бисер? Потому что у меня он, ну, у меня он есть. Я его брала, так это, по молодости, по глупости, вот. Ну или знаете, вот ищешь какой-то цвет, а он есть только вот в таком вот прям откровенно китайском бисере, да. Вот. Его можно использовать как раз вот в такие вот вещи, потому что он шоркаться не будет, то есть у него соприкосновения с кожей, ну вот нету совершенно. То есть он как бы не выносится быстро. При этом он же идет, получается, разного размера, то подлиннее, то покороче, еще что-то. Вот эти все дырочки, они разного размера. Вот, то есть как раз такой бисер можно вот использовать в такие вещи. Вот. Что, собственно, я и сделала. То есть у меня тут, получается, вот эти дропсы японские, рондели чешские, бисер есть чешские, а 2 вида бисера, да, если не ошибаюсь, китайские. Ну, чудесненько они сюда встали. Вот. Просто выбирала, где подлиннее, где покороче вот этот бисер, и как раз чудесненько зашел. Вот, далее. Наклеила я, так как, видите, это все металлический вот этот вот элемент, картонка сюда не нужна, зачем она, тут и так металла много. Вот, наклеила я просто эту эко-кожу, вот, такую вот, видите, красота такая блестящая. Наклеила ее, край я вот так вот прошлась паяльничком. Помню, я этот паяльничек свой чудесный показывала, вот такой он, прекрасная вещь. Вот, прошлась я, в общем, паяльничком вот так вот по кругу. Вот, и вот этот торец, он белый, эко-кожа, она же, то есть цвет-то вот только здесь, а вот обратная сторона обычно какая, ну, в общем, тряпочная и часто белая. Я ее закрасила просто синим маркером по ткани. Есть такие вот маркеры, рисуют по ткани. Перманентные они. Вот. Подождала, пока высохнет, и стала обшивать. Вот. Синий бисер у меня вот нашелся в чешском варианте. Десятка, да? Ну, который 2 миллиметра. Вот. И вот начала я обшивать его. Еще не закончила. Вот. Так, обшивала я. Эти все элементы я пришивала, кстати, вот такой вот мононитью, или как она, леска. Вот такой. Прикольная она, хорошая. Вот тоже оставлю ссылку. Вот. А уже по краешку леской мне не нравится обшивать совершенно, потому что она стягивается и получаются некрасивые такие вот петельки. Ну, в общем, видно ее. Не то, что же видно, она вот выступает. В общем, мне вот такая нитка тоже нравится. Они разных цветов. Это такая у меня светло-фиолетовая. Вот синий нет, видите. Ну, изгаляюсь, в общем-то. Так. Ладно, теперь. В общем, получился вот такой кулон, по сути, да, у меня будет. Теперь кисточку. Кисточку я сделала ей вот такую шапочку. Если кому-то интересно, напишите, если нужен какой-то, ну, более подробный, что ли, мастер-класс или что-то по вот таким вот оплеткам, что ли. Вот. Далее. Да, здесь получается делика, такая прозрачная с АБ-эффектом, и делика белая. Вот они. Вот так. Вот здесь вот она просто заплела этот верх. Это была, кстати, кисточка с такой веревочкой вот здесь. То есть у нее не просто кисточка была, а еще длинная такая веревка. То есть эту веревку я обрезала, подпалила, и ее надо было вот закрыть. Вот. Так, и приделала колечко, на которое, собственно, она будет держаться. Ну, вот так. То есть декоративный элемент колье будет вот такой. Вот такой. Ну вот, пока идея такая. Так, сейчас я еще покажу бусы. Что я думала с бусами делать. Вот, на которые надеть этот кулон. Сейчас. Так, по бусам, смотрите. Извиняюсь, конечно, тут немного бардак у меня, но это рабочий процесс. Вот. Так, смотрите, что с бусами. Сюда кулон положу, так, чтобы чуть-чуть хоть было видно. Здесь вот эта кисточка будет внизу.
да. В общем, бусы. У меня какой идея, опять же, вот оно, вот это затемненное серебро, вот разное. Цветные вот эти синие, у меня были стеклянные бусины совершенно чудесного синего цвета. Вот он прям, видите, вот оно прям вот подходит. Сложилось оно. И к этому красивому риволи подходит. В общем, да, такие бусины буду использовать. Висеть это, наверное, будет все на бейле. Возможно, на таком. Может быть, я какой-то подлетей возьму, еще подумаю. Честно, это, знаете, надо надевать и примерять, такое дело. Вот. Бусинки давайте. Вот. Еще я сюда планирую поставить вот такие бусинки. Так, они, по-моему, керамические. С этими... со стразиками вклеенными. Такие бусинки. Беленькие. Так, еще у меня есть... Сюда же пойдут такие прозрачные бусинки. По-моему, я на них обзор делала. Они совершенно недорогие, но очень классные. Вот, стеклянные. Так. Опять же, ссылки оставлю. И будут у меня вот здесь. Сейчас покажу вот так. Здесь, возможно, видно, видите, жемчужинки. Жемчужинки эти, имитация. Вот. Будут такие двухсторонние, получается, шапочки у меня, наверное. Будут вот эти шапочки лотосы буду использовать, я думаю. Еще у меня тут есть проставочные элементики, хорошенькие, кстати, миленькие, такие вот. Очень они аккуратненькие, хорошенькие. Ну, вот, наверное, вот так пока. Но опять же, вот, сами знаете, это нужно собрать, примерить и делать выводы. Вот, как оно будет. Да. Давайте сейчас расскажу планы по сережкам и дальше будем с колье уже разбираться, с кулоном. В общем, по сережкам какие планы? Смотрите, у меня вот как бы два варианта. Вот. Может, я их два и сделаю. В общем-то, первый вариант, это вот называется «Не бей лежачего». Были у меня такие элементы чудесные из это серебро черненое, да, с бусинкой сразу, вот так вот шли. То есть сюда только швензу и вперед готово. Ну или может быть швензу и вот такую вот, смотрите, бусину. То есть как-то, сейчас, вот так вот, да? И все, сережка готова. Второй вариант, тоже у них цвет прям вот подходящий к этому синему. И что я тут думала? Я тут думала сделать вот так. Вот так как-то и вот так. Во. Ну, мне кажется, честно говоря, по стилистике вот такой вариант больше подходит. Да? Вот, если учесть кулон, да? Ну, а эти имеют просто быть сами вот по себе такие вот. В общем, да. Так, теперь с кулоном. Что тут надо сделать? В общем, с кулоном нужно его, да, обшить по краю и прицепить вот эту кисточку. То есть я думаю, я вот его обошью. Вошью сюда парочку колечек. И на эти колечки прицеплю вот эту кисточку. Вот, за вот это колечко. Чтобы она такая была болтающаяся. Да, наверное, так. Еще нужно будет какое-то кольцо или просто прикрепить бейл. Но бейл я, знаете, наверное, то есть я обошью, вот пришью кисточку и на этом остановлюсь. Бейл я уже буду прикреплять тогда, когда я решу все-таки, какая у меня комбинация бус. Вот. Потому что бейл, наверное, тоже нужно будет. Ну, представьте, здесь бейл, да, его можно на кольцо будет приделать. А можно его приделать на, то есть пришить. Но это буду я решать, опять же, в зависимости от того, такой можно на кольцо, а если это удлиненный бейл сюда, такой дуга, да, то ее тогда нужно как-то пришивать. В общем, это я уже буду решать по результатам того, на каком варианте бус я остановлюсь, наверное.
Ну вот. Одно что, сейчас нужно вот это закончить обшивку и кисточку приделать. Дальше уже там играть с бусами. Вот. Вот смотрю и думаю, что мне вот эти сережки больше нравятся, такой вариант, чем вот эти. Эти просто хорошенькие, но вот эти походят по стилистике лучше. Ну вот. Так, сейчас будем обшивать. Смотрите. Вот нитка выходит. Представьте, что нитка выходит из серединки, да? Набираем бисеринку, отходим расстояние небольшое. Здесь нужно прокалывать аккуратно, там металлический элемент, чтобы иголку не сломать. Теперь подтягиваем. Клей. Клея много там было. Подтягиваем бисеринку. Сейчас. И проходим в эту бисеринку, вот как идет нитка, вот так, снизу вверх. Это называется американский заделочный шов. Так, и вот так. Видите? Покажу. Вот она стала. Ну, этих МК по заделочным швам много на YouTube. То есть вот он. Они встают вот так вот в рядок. Теперь то же самое. Набираем иголочку, набираем бисеринку, отступаем немножко на ширину вот этой бисеринки. Здесь прокалываем и подтягиваем. И дальше снизу вверх. Плохо видно синий на синем. Снизу вверх. Вот как идет эта бисеринка, вот так ее. Так, то есть получается здесь, что бисеринки идут в рядок дырочками кверху, и между ними вот получается дуга вот этой нитки. Так. Давайте еще сделаю парочку на камеру. Так. Подтягиваем опять же и снизу вверх. Так, чудесненько. Давайте еще одну. Вот так тоже. И вот так. Ну вот. Все. Сейчас я отключусь, обошью почти до конца и покажу, как я буду все-таки приделывать эту кисточку. Самое интересно. Так, ну что, как я приделала колечко. Колечко я сделала так. Я взяла неразъемное колечко здесь у меня, вставила его между кожей и элементом. Вот так вот туда подсунула, просунула. И обшила, получается, также вот этим вот американским заделочным швом. Просто вот здесь видно, наверное, нитки. Видите, здесь нитки. Просто проходила я вот в дырочке вот здесь, вот здесь, вот здесь и вот здесь. Вот. Так, сейчас. Видите? Чтобы оно держалось. То есть, когда оно вот, в общем, вот в таком виде, то есть этих ниточек не видно. Колечко вот так смотрится. Ну, так вот. Потому что там не получалось за фетр зацепиться у меня. Он как бы тоненький и не выходило. То есть я хотела, чтобы оно все-таки не отвалилось, поэтому зацепилась вот за вот эту дырочку, вот здесь и вот здесь. Вот так. Получилось вот так у меня. Видите? В общем, вот. Теперь сейчас я дозашиваю вот здесь. Могу даже на камеру дозашивать. Буду думать над бусами. Над бусами у меня там еще, думаю я, делать ли мне чокером ли это,
подлиннее ли делать, на, там, на тросики. Вообще, какая длина должна быть? Мне кажется, покороче. Я вот что-то как-то поняла, что я не очень понимаю и люблю длинные прям вот украшения. Честно говоря, вот я так не вижу, чтобы много сильно прям носили. Вот прям уж. Вот. Такой, или как чокер, или ну чуть подлиннее, наверное. Ну ладно, сейчас. Так, вот так, опять же. В принципе, зашивать-то быстро. Тут проблема только, что я вот упираюсь часто в этот металлический элемент. И, конечно, неудобно. Так, ну что, видите, вот здесь у меня осталось расстояние вот зашить. То есть сейчас сюда вставит бисеринка, и все. Так, ну что, вот так. Теперь вот выходит нитка из вот этой бисерины у меня, вот, с последней. Сейчас я вот так вот возьму и зайду в первую самую бисеринку. Вот так и подтяну. Видите? Все. Готово. Теперь можно вот так вот пройти следующую снизу. И закреплять, собственно. Сейчас я вот пройду еще в одну, подтяну. Вот. Выйду вниз. Вот так вот. И сейчас начну закреплять. Просто узелки. На изнанке. Получается, они будут у меня. Вот так. Вот так. И еще, наверное, пройду также вот следующую вниз. Господи, извиняюсь, конечно, за этот расфокус. Так, сейчас закреплю еще пару узелков, и можно будет уже руки растут не из плеч. Так, ну что, теперь пройдусь еще разочек туда-сюда, вот так. Все. Вот так. Теперь можно обрезать эту ниточку. Ну вот. Ну вот, теперь такой кулон у меня готов. Такая к нему тут кисть. Сейчас буду делать бусы. Так, ну что, смотрите, я как получилось, в общем, собрала я с первого раза, мне понравилось, поэтому я, собственно, его просто доделала. Я выбрала вот этот бейл, маленькие мне не понравились, что-то как-то даже на этапе прикладывания взяла вот такой подлиннее дугу. У него единственная проблема, он, знаете, не совсем симметричный. Поэтому вот эта штука, она слегка висит, получается, кулон чуть-чуть асимметричный. Но это не видно, в глаза не бросается. И, в общем, ну вот есть такой момент, да. Что тут в Бейле? В Бейле вот тут дырочки были. Я просто пришила за вот эти, ну вот за окантовку, получается. Пришила вот к Бейлу. Взяла фарлайн и так вот сделала. Сейчас с обратной стороны покажу. То есть, видите, даже и с обратной стороны не особенно-то это все видно. Вот. Вот так. Теперь колье. Колье, смотрите, получилось, я использовала вот эти стеклянные синие бусины, стеклянные граненые бусинки, вот эти бусинки со стразиками и жемчуг.
И вот сейчас покажу фурнитуру. Фурнитура, мне кажется, интересная. Эти шапочки вот здесь, вот эти вот красивые элементики в серединке, мне они так нравятся, прям очень. Шапочки лотоса, кстати, смотрятся, на мой взгляд, очень хорошо. Видите, они несимметричные, то есть они больше с одной стороны, с другой меньше, красивенькие. Вот. И здесь у меня вот такие двойные тоже шапочки, получается. Но они уже симметричные. Ну, так. Все это собрано на мемори проволоку. Здесь вот закручены у меня колечки. И вот они пришли мне бусинки с широкими отверстиями. То есть они, видите, они не полностью закрывают, но они все равно прикрывают вот это колечко. Так, теперь замок. Замок. Здесь у меня обычный вот этот лобстер. Вот он. Кольца вот эти двойные для прочности. А с этой стороны цепочка. Цепочка из нержавейки, а звенья у нее, правда, разъемные. Вот. Такая. И декоративный листик на конце. Вот так. Вот такой получился у меня колье. Вот. Я очень довольна, честно говоря. Так, и серьги сейчас быстренько покажу. Что? Видите? Тоже серьги простые, просто они по стилистике очень подходят. То есть эти бусинки тут на пене получается, и вот на пене жемчужинка. Я вот эти жемчужинки тоже показывала, кстати, в распаковках классные они. И здесь, видите, вот с одной стороны у меня шапочка, сейчас, вот, а вот с этой стороны тоже шапочка такая маленькая, видите, она как раз очень хорошо села наверх вот этой жемчужинки, капельки. Ну и вот здесь такие простые швензы. Швензы, конечно, всегда можно поменять, если вдруг есть большое желание у кого-то поменять их. Ну вот так. В общем, смотрите. На мой взгляд, получилось. Мне нравится. Вот, в общем, мне нравится, как вышло. Такое. Ну да, колье, в общем, для снежной королевы. Ну, то есть оно, конечно, я бы не назвала это, наверное, повседневным. Все-таки оно и блестит очень даже, так и цвет очень яркий, и кисть вот это вот как-то. Но оно, я бы не сказала, что это на бал или на гала. То есть, в принципе, если его надеть... Сережки так вообще можно на повседневку таскать спокойно. Они не вычурные, они такие миниатюрненькие. Вот просто не очень даже и блестящие для сережек, на мой взгляд. А вот это вот, если его, конечно, не с декольте, а с чем-то вот больше так под горло или с водолазкой просто сверху, то, в принципе, наверное, можно и на повседневку надеть. Почему бы нет? Ну, я, например, надела с каким-то очень спокойным вот верхом, сейчас с очень спокойным аутфитом, да, вот, нарядом. Что и на повседневку, я думаю. И можно и на выход его надеть спокойненько тоже. То есть его можно надеть и, ну, как, чтобы оно лежало в вырезе, его, конечно, нужно под очень такой глубокий вырез надеть. Вот. А так, скорее всего, его лучше поверх чего-то с небольшим вырезом, чтобы вырез был где-то вот здесь. Дальше уже колье шло. Так. Или водолазка, мне кажется. Да. Еще знаете, что хотела сказать пару слов про кисточку, если кому интересно. Смотрите, плела я это деликой, мозаичным плетением. И вот здесь, получается, было 3 ряда, как бы. То есть, ну, вот видите, ну, то есть смотрится как 2, да, то есть 2 бусинки было, а здесь получается вот 1. То есть получилось здесь, что я прошла 1, 2, 3 вот так вот, а здесь я прошла 1, 2. Вот так вот это было. Ну, получился вот такой узор, да? Вот. Так, ну все, вроде я все про колье рассказала. Большое спасибо вам за внимание. Напишите мне, что вы думаете, как вам нравится, чтобы вы сделали по-другому. Носили ли бы вы такое, не носили бы. В общем, большое спасибо за внимание. До свидания.